Всем привет, дорогие зрители моего канала, с вами Таня, и сегодня у нас новое видео по моей карте Грэнни 3 в Майнкрафте. Ну что ж, давайте сразу начнем. И вы уже можете видеть обновления, тут появились другие таблички. Сейчас я вам все объясню. Начинаем. Тут появились, пока нет нормальной менюшки, все на табличках. То есть строитель Quantum Craft, то есть я, механики, я и Electronic Pro, текстурщик Line Pro TV и тестировщик тоже Line Pro TV. На всех этих ребят я оставлю ссылку в описании, точнее на их ВК. Сможете им написать, да. Ну что, давайте начинать. Тут уже появилась реальная отмычка. Берем ее. Вот она, такая вот. И она уже сразу применилась, нормально. Так, у нас тут в дальнейших обновах. Ага, там уже спуск вниз вроде появился. Я не помню, был ли он. Так, путь к скелету. Ага, полено берем, понадобится. В этом обновлении уже появились предметы и немного механики. И текстурпак. О, открылась. А также бабка и дед. Тут никого нет. О, кстати, тут спички лежат. Вот такие вот спички, вот такая вот полена. Line Pro TV это просто красавчик. Я не знаю, как можно делать такие реалистичные текстуры. У меня такого не получается. Так, кухня у нас пустая, это я сразу знаю. Оружейный ключ. Он же вроде... Ладно, забудем. Так, ну кухня у нас пустая, это ладно. Мычка, полено и спички. Да, скорее всего, вот тут оружейный ключ, и этот не берите его в счет. Просто убрать забыл. Так. Бабка, бабка, бабка. Там бабка была. Все. Так, полено применяем. Все, полено применили. Быстренько, быстренько. Берем ключ от сарайки. И сейчас нужно как-нибудь сбежать. Я не хочу сейчас просто полено зажигать, потому что я вам еще ворона не показал. Так, тут у нас пока что снова нормального нет, зато зеркала появились. Сейф. Ключа от сейфа пока нет. Так. Как бы туда добраться? Там эти охраняют. Я, кстати, не знаю, их почему-то очень тянет на 3-й этаж. Они постоянно там ошиваются. Ну что ж, ладно, рискну. Отлично. Получилось. Туда я пробраться не могу. У меня планки нет. Поднимаемся на крышу. Да, освещение, кстати, поменялось. Вот ворон. Он в гнезде сидит. Он не кусается. И тут оружейный ключ лежит. Но пока мы не зажжем полено, мы его не сгоним. Или как это правильно? Ну, короче, он отсюда не улетит. Так, давайте через... А, да, теперь сюда как раз таки к полену. И зажигаем. О, все. Применили мы спички. Да, вот так вот. Быстренько, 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 быстренько. Блин, не сюда. Вот, все. Блин! Сюда. Так, и... У нас идет отсюда дым. Идеально. И ворона прогнали. Правда, еще должен этот... Просто... Ну, в общем, в конечном итоге будет все вот так вот. Мы пришли, и вот так вот все. Идет дым, мы можем взорвать оружейный ключ. Побежали за рогаткой. Применяем. Берем. О. И 5 камушков. Так. Блин, быстренько, быстренько. Так. А рогатка у нас применяется на 3-м этаже. Нужно деда обхитрить. Дед, иди сюда. Ой! У них-то урон вроде бы не маленький. А, нет, маленький. Быстренько. Отлично, сбили вазу.
Так, пока она не исчезла, ее надо забрать. Все, вазу забрали. Меня окружают! Офигеть, я сбежал. Не открывай ты инвентарь. Так. Бабка сюда. Бабка на базу. Блин, грандпа завалил. Ну ничего. У нас одна ваза есть, сейчас вторую собьем. Что вторую сбить, нам нужно на крышу. Не умеет открывать. В следующих версиях научатся. Так. Вот пришел отсюда, значит мне нужно вот сюда. Бам. И вот она вторая ваза. Бам. Ладно, она не сбивается. Тут у нас манекен, слендерина, часики. Планка бывает. Кстати, мы же сарайку так и не открыли. Побежали, это сделаем. О, сарайка. Все применили. Тут посветлее стало. Берем планку. И побежали. Так, открываем дверь. Сейчас до сарайки добегу и покажу вам кабель. Он просто офигенный. Так, в общем, я добежал. Вот такой вот провод, просто бомбезный. Line Pro TV, это просто красавчик. Подходим. Все, вы применили проводок. В следующих версиях будут искры и реальная подача электричества. Тут ничего нету. Мы нажимаем на кнопку и как бы подали электричество. Все. Так, у нас есть планка. Так, подходим. И она ставится. Ох, классно. Так, еще тут картина есть. Подходим. И она падает. Прикольно, да. Так, ну тут... Ой. Имитация комнаты из первой части. Столик, шкафчик. Вот это шкафчик, это тумбочка. В шкафчике можно прятаться. Ну, в общем, я вроде бы все показал. Пошлите, что на дом снаружи посмотрим. Здесь вот такое вот звездное небо. И мостик. Пока что он поднятый. Вот такой вот дом снаружи. Он стал красивее. За счет того, что ночное зрение больше нету. Ночного зрения. И сам освещен. Ну что ж, ребят, спасибо вам за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. А с вами был Даня. Всем удачи и пока.